тут все-таки управление неудобно. Ой, у меня просто... Я ему начал звонить, и пошла эта фигня. Ну, я ему не звонить начал, а знаешь, как будто занят там, как бы он выключен. Значит, надо настройки звука. Чуть-чуть брать громкость музыки. Песен тоже. Эффекты 100, голос 100. Просто здесь хорошая музыка мне нравится. Где? Watch Dogs прикольная музыка. Я тебе не скидывал просто. Я тебе только песен скидывал. Примерно. Больше ты? Не понял еще раз. Я тебе примерно песен сколько скидывал? Больше 2? Больше. Песен 5, наверное. Что, серьезно? Да. Значит, поскидывал. А, ну может эти еще фигню какую-нибудь там. Как которую меня перло, блин. Я думаю, о, какая классная песня. Блин, что это за хрень? Такой жесткий дабстеп играет. Вот дабстеп, только русский у меня. Называется «Белые небеса». Легко дабстеп под него можно лобать. Вот голос не такой. Да скажи мне, дабстеп это же электронная музыка, правильно? Да, Ну это или просто электронная музыка, правильно? да. Ну, я вот с одним спорил, вот с этим, кстати, Вандюком. Он мне говорит, нет, Это электронная музыка. это дабстеп. Но не чистая электронная музыка. Это, Там говорит, может... это дабстеп так и называется. А я потом, правда, набрал в интернете музыка дабстеп. Просто она вылезла. Ну, фиг его знает, может, не так надо было спросить меня. Что такое музыка дабстеп? Офигеть, чем я занимаюсь? Ой, лестница, он забирается по лестнице? О, забирается. Повтор. Слушай, а Ярославль далеко от Москвы? А? Ярославль? Ярославль, да. Достаточно далеко. Например. Без понятия, если честно. Вообще весь понятно. А в какую сторону? Ну, в сторону Сибири где-то. То есть на восток, да? Ну да. А тебе зачем? Да просто знать. Девчонка, наверное. Ярославль. Ярославль. Погоди, может... В другом месте? Не знаю, сейчас. У которого Ярославль, в котором Крым. Крепость, блядь, Крым, говорят.
Слышь, а ну прими от меня вот эту песню. Просто. А Ну, ты это в Яндексе поищи гей расставы. Если честно, Слушай, прими если... эту песню. Я посмотрю, как оно будет, как оно должно быть. Просто прими и выкини. Погоди, сейчас доиграет, да? Вот, все. Серебро. Так.